Приветствую всех на канале Тайны чисел. В этом видео мы с вами рассмотрим магию числа 4, таинство этого числа. Число 4 управляется такой интересной планетой, как Раху. Люди, рожденные 4, 13, 22 или 31 числа любого месяца, или чье число судьбы или имени сокращается до 4. Раху и Кету – это два полюса Луны, символизируют собой основные противоположные сущности человека. Они не существуют как другие 7 планет, как материальные объекты. Каждая из них представляет собой точку пересечения и движения Луны вокруг нашей планеты с эклиптическим движением зодиакальных созвездий. Эти полюса важны для астрологов, астрономов и нумерологов, потому что они принадлежат Луне, чье влияние на человеческие эмоции повсюду признаются. Именно в этих полюсах линия движения Луны пересекается с траекторией движения других планет. Эти полюсные точки не являются в космосе фиксированными. Они всегда изменяются и никогда не отличаются прямолинейностью. Поэтому в древние времена с помощью этих полюсов астрологи и астрономы могли определить точное значение солнечного или лунного эклипса. Вследствие этого полюса получили большое значение и дали им статус половин планеты. Однако, так как они не являются реальными сущностями, их влияние изменяется в соответствии с расположением в карте рождения каждого человека. И поскольку их влияние определяет все возможные аспекты эмоционального поведения, знания о них становятся для нас достаточно исключительно важными. Раху – это северный полюс Луны, активная и разрушающая сила, которая действует в основном на ментальном уровне. Считается, что это неблагоприятная планета, динамичная по природе, низких вибраций, гедоническая, вечно неудовлетворенная. Люди под ее влиянием становятся ленивыми, впадают в летаргию, становятся глупыми, совершают нелогичные поступки и ищут наслаждений. Они становятся революционерами, конспирологами, конспираторами, шпионами и детективами. Раху приносит в их природу сомнения, невежество, страхи, враждебность и большие планы, требующие длительного времени для выполнения. Это заставляет людей тяжело работать и создает им плохую карму. Благородный же аспект Раху дает людям талант к живописи, сочинительству и редакторской работе. Он приносит славу и успех, дарует физическую привлекательность и красоту. Обладатели Раху умны, тверды и скрытны. Если они интересуются политикой, то Раху дает им успех, но часто они находятся в оппозиции к существующему правительству. Раху дает своим обладателям определенный угол зрения, под которым они могут видеть скрытую сторону истины, присущую всему бытию. Если Раху связан с Юпитером или Венерой, он также наделяет своих обладателей доступом к тайнам, наукам и тантре. Раху по своей природе тамас, инертный. Он влияет на физическую силу, кости, полноту, тканей и кожу. Раху заставляет своих обладателей совершать заграничные поездки, также он правит моряками. Он делает своих обладателей эгоистичными, пессимистичными, скучными, агрессивными и влечет по их направлению к тюрьме или подполью. Он влечет за собой трудности, противостояния, унижения, а также болезни, которые подчас нельзя определить или вылечить. Также он дает своим обладателям тенденцию к самоубийству. Раху управляет зодиакальным знаком Девы, который также управляется Меркурием. Он получает свою экзальтацию в Тельце, в соответствии с некоторыми исследованиями также в Близнецах. А Скорпион, Стрелец – это знак его угасания. Дружески настроенным по отношению к Раху, к зодиакальным знакам, являются Близнецы, Девы, Стрелец и Рыбы. Враги Раху будут Рак и Лев. Раху приносит хорошим результатом в Тельце и Весах, и хорошие дома будут 3, 6, 8, 9, 10 и 11.
Его цвет темно- или дымчато-синий, а его элемент – ветер. Астрологи сравнивают Раху с дымом, у которого нет определенной природы или формы, но который может затемнять собой любую вещь. Люди, находящиеся под его влиянием, легко раздражаются, неясно выражаются, теряют контроль над своими нервами и разрушают все вокруг себя. Если отвлечься от всех хороших и плохих черт, Раху – это великая сила, которая наделяет своих обладателей особым характером. Он также дает своеобразный взгляд на мир, который очень благороден для роста всего человеческого сознания в целом. Раху наделяет смелостью, терпением и умом. Все эти качества четверки используют, чтобы помочь униженным, возвысить свой голос против привилегированного меньшинства. Число души 4 – это число тех, кто родился 4, 13, 22 или 31 числа любого месяца. Среди них самыми удачными являются те, кто родился 31 числа. 4 управляются Раху, который постоянно меняется, и он никогда не стоит на месте, всегда двигается или вперед, или назад. Его влияние вносит в жизнь людей с числом 4 внезапные перемены. Они будут постоянно испытывать то взлеты, то падения. Из-за того, что им приходится внезапно встречать такие перемены в жизни, у них развивается двойственная натура, и они не являются слишком доверчивыми людьми. Из-за своей неопределенности они на протяжении всей жизни должны спрашивать совета у других людей и действовать в соответствии с их рекомендациями. Это происходит также из-за того, что Раху снижает силу развлечений между правильным и неправильным, силу верного суждения, что присуще обычно решительным людям. Сомневающаяся натура таких людей делает их упрямыми и настойчивыми. Из-за того, что Раху дает им твердость, смелость и терпение, эти люди могут выдержать боль, а также особо не волнуясь, перенося страдания. Они нелегко и терпеливо принимают любые перемены, любые взлеты и падения. Они твердо смотрят в лицо своим противникам, и в обычном ли споре, серьезных ли дебатах, они всегда на стороне неудачников. Если они способны работать в правительстве, то не находятся на стороне правящей партии, а больше предпочитают сидеть на скамейке оппозиции. Будучи экстремистами, они всегда либо наверху, либо внизу. Они не учат быть посредственными или принадлежать к среднему классу. Для своего роста и развития они должны много бороться, постоянно встречая в любой совершаемой ими или большой-малой работе препятствия. На протяжении всей жизни они будут подвергаться критике, и из-за того, что их точка зрения всегда отличается от точки зрения других людей, и из-за того, что они покровительствуют неудачникам, они сами себе создают проблемы и наживают тайных врагов. Однако, их намерения честны, и по своей природе они не являются склочниками. Это надежные и терпеливые друзья, которые могут адаптироваться к любым условиям. Но из-за того, что четверки обладают быстро меняющейся натурой, иногда мягкие и вежливые, а иногда грубые и прямолинейные, они часто раздражают друзей и родственников. Если их друзья понимают их и могут предсказать их темпераментное поведение, они найдут четверых, готовых всегда прийти на помощь, обладающим большим сердцем, практичными людьми с блестящими идеями. Они упорядочены и деятельны, особенно в руководстве большими предприятиями. Они помогают обществу и в силу своего неудобного и вольного мышления способны проводить великие реформы, которые помогают бедным и обездоленным. Они интересуются любыми реформами, направленными на улучшение окружающей среды, общества, а также собственного дома. Этот интерес может привести их в политику или в духовную организацию, где могут проводить реформы и стать во главе их. По своей натуре это мятежники, которые инстинктивно бунтуют против разнообразия правил и установок. Они не станут колебаться, чтобы нарушить закон. Когда они восстают против властей, они становятся знаменитыми. Однако они нередко добиваются успеха в мирских или материальных делах, даже если отличаются прагматичностью.
Четверки любят конспирацию. Иногда в молодые годы живут скрытно. Из-за своей тенденции не принимать существующие нормы, они идут к анархистам, террористам или преступникам. Однако, они также боятся, что люди неправильно поймут их, что заставляет их быть скрытыми. Поэтому они чувствуют себя одинокими и покинутыми. Четверкам не свойственна страсть накопления сокровищ. Если они получают деньги, то расточительно их тратят. Их образ жизни в роскоши и легкая трата денег заставляет думать окружающих, что они богаты. Их большое сердце заставляет давать деньги нуждающимся и бедным. Поэтому друзья и родственники считают, что они очень богаты, хотя на самом деле это не так. Это хорошие критики искусства. Они любят посещать выставки, концерты, театры, смотреть на древние реликвии. Они любят критически оценивать все, но это не их мысли, которые отличаются ясностью. В их уме нет точного представления о жизни, поэтому они четко не осознают своих отношений с теми, с кем живут, или с теми, с кем связаны. Они создают проблемы в их семейной жизни или дружбе. То, что четверки не имеют четкой картины жизни, является результатом того, что события в их жизни случаются внезапно, и они не в состоянии достигнуть то, чего хотят. Им нравится создавать упорядоченность и равновесие в своей жизни, и они желают, чтобы все шло своим чередом. Если они поддерживаются гармоничным числом, то могут очень быстро достигнуть прогресса, приобретая богатство и становясь известными. Это происходит потому, что они строят практичные планы, много работают, имеют сильную волю и не боятся столкнуться с трудностями или противоречиями. Их дружеские отношения длятся в течение всей жизни, хотя настоящих друзей за всю свою жизнь у них не так много. Они всегда чувствуют, что другие люди понимают их неправильно. Четверки – приверженцы самообразования, и по своей природе они очень скрыты. Они не открывают своих секретов даже тем, кто им очень дорог и близок. Это приносит им сердечные проблемы, но им нравится ощущать одиночество и нести все страдания в одиночку. Они весьма эгоистичны и могут пойти на все ради выполнения своих эгоистических желаний, даже если это приносит вред другим людям. Они дают лживые обещания и наживают за свою жизнь множество критиков, врагов и оппонентов. Четверки – очень хорошие собеседники, которые всегда вежливы и терпеливы, очень умны и чувствительны. И если четверка мужчина, то он очень умелый сексуальный партнер. У него много любовных приключений, но они всегда неудачны. Дьявольски неожиданные изменения расстраивают свадебные планы четверок. И хотя в этом непосредственную роль играют сомнения и неуверенность характера, случайно возникающие изменения приводят к катастрофе. Женщина с числом судьбы 4 глубоко нежна в своих взаимоотношениях с мужем, друзьями своего мужа и другими членами семьи мужского пола. Она романтична и вежлива по своей природе. Она берет на себя ответственность и заботится о своем муже и о его друзьях, своих и его родителях. Она принимает на себя всю боль, она по своей природе честна, уступчива и сдержана. Она любит вести независимую жизнь и не любит, когда ей диктуют другие. Ей не рекомендуется иметь длительных взаимоотношений любого рода с людьми, чье число души 4, 8 или 9. Наиболее подходящими, симпатичными и гармоничными являются числа 1, 3, 5 и 6. Кроме всей критики и противоречий, неудач и страданий, которые они получают, то есть люди с числом души 4, в конце своей жизни достигают успехов и славы. Они могут получить выгоду при наследовании имущества. Предостережение для людей с числа 4. Они должны развивать в себе критический подход к жизни и больше доверять людям. По возможности им следует помнить знаменитое изречение Будды: «Сомневайтесь во всем, а потом сомневайтесь в самом сомнении». Они не должны идти на поводу у своих собственных сомнений
и упускать из рук хорошие возможности. Должны оставаться спокойными, чтобы уменьшить гнев своего главного врага. Они должны учиться ценить других людей, уменьшать свой эгоизм и совершать бескорыстные осуждения. Избегать ненужной траты денег, но копить их на черный день и на страсть. И на старость. Воспитывать в себе привычку быстро и независимо принимать решения, воздерживаться от суждения других людей и не должны давать обманчивых надежд, ни фальшивых обещаний, должны стать более прямолинейными и научиться говорить «нет», когда не могут что-нибудь сделать для окружающих, вместо того, чтобы говорить «да» и ничего не делать. Не должны слепо верить другим людям, говорить более мелодично. Должны избегать одиночества и самоотстраненности, избегать бесцельных путешествий, должны медитировать и совершать упражнения, успокаивающие ум. В противном же случае они будут страдать от склероза или деменции в старости. Четверки могут иногда совершать практики кундалини. Во время таких занятий им нельзя мешать, и четверки не следует обращаться за медицинской помощью. Если их не беспокоить, они восстанавливают свое нормальное состояние сознания без всяких проблем. Люди с числом души 4 и числом судьбы 9 должны избегать работы с машинами. Небольшие примечания для людей, рожденными 13 или 22 числа любого месяца. Люди с числом 4, рожденные в 13-й день любого месяца, должны всегда помнить, что они представляют собой комбинацию, в которую входит число 1, управляемое Солнцем, и число 3, управляемое Юпитером. В число 13 Солнце причиняет Юпитеру несчастье, потому что Юпитер – легко раздражаемая сущность, но оно также дает черты, которые более присущи людям с числом 1. Влияние Солнца на Юпитер только ускоряет протекание событий. И если такие люди найдут друзей, которые могут оказать заметную поддержку, то они смогут оставить свои печали, пессимизм, раздражительность и сделать в своей жизни заметный шаг. Обычно на Западе 13 считается зловещим или несчастливым числом, хотя корень такого представления находится в ранних еврейских мифах. До недавнего времени это было не так. И лишь после 17 века это число стали считать неудачливым. В нумерологии же число 13 вовсе не несчастное и не зловещее. Это число практичных, бдительных и надежных людей. Те, кто родился 13 числа, могут легко вникнуть в суть дела, они могут добиться большого успеха в научных исследованиях или в оккультных науках, таких как тантра, например. Их интерес к религии и философии принесет им также большой успех. Число 22. Люди с числом 4, рожденные 22 числа любого месяца, больше подвержены влиянию числа 2, хотя им присущи и все качества числа 4. Они становятся очень управляемые, и их друзья или родственники считают их трудными. Люди с таким числом вынуждены страдать от разлуки со своей семьей. И иногда это происходит также при повторном браке у мужчин. В определенных кругах 22 считается мистическим числом. Люди с числом 22 много знают, они добросовестно выполняют свою работу, они практичны и дисциплинированы. Так как они не получают большой поддержки от своих коллег, партнеров, родственников, членов семьи, то они вынуждены в жизни много бороться. Люди с этим числом добиваются больших успехов в политике, бизнесе. Также они могут преуспеть только если поддерживают их партнеры. Им следует учиться, как расслаблять свой ум и умиротворить влияние Раху, за исключением других проблем, которые могут справиться сами. Число судьбы 4 не очень хорошее число. Если люди имеют число 4 в качестве числа души, чтобы найти компромисс с трудностями, которые вызывают внезапными изменениями в жизни, им нужно много работать. Четверкам часто выпадает шанс продвинуться вперед, но их сомневающийся характер постоянно внушает им подозрения, и они упускают открывающиеся возможности.
Они несут на себе тяжелые обязанности и непомерную ответственность. Им не остается ничего другого, как только продолжать выполнять их. У них хватает сил и жизненной энергии на труд, четверки не вознаграждаются. Они не только не получают соответствующие оценки своей работы, но и вынуждены постоянно сталкиваться с критикой. Это делает их подозрительными и чрезмерно осторожными, толкает к изоляции, и четверки чувствуют себя одинокими и покинутыми. Раху дает им неудовлетворенность жизни. Люди с числом судьбы 4 никогда не чувствуют удовлетворения от своей работы и всегда пытаются найти лучшую для себя деятельность. Поэтому они очень часто меняют профессии и превращаются в людей типа «перекати поле». Из-за влияния Раху четверкам всегда досаждают тайные и невидимые враги. Эти враги всегда ходят вокруг них кругами из-за неуступчивого характера, позитивных взглядов, критического, но неясного ума и из-за того, что четверки не придерживаются существующих обычаев или норм поведения. Из-за обратного движения Раху четверки становятся неугомонными и нетерпеливыми, не терпят отсрочек в своей работе, однако в их работе всегда есть задержки. Раху, подобно Сатурну, создает препятствия и задержки. Они также часто упускают свою удачу. Семейная жизнь четверки не является счастливой. Ее разрушает эгоистичный, сомневающийся и скрытый характер. Четверки не могут быстро принимать решения, и в преклонном возрасте их память слабеет. Если людям с числом 4 рождены в субботу, а их числа души 4 или 8, все перечисленное становится еще более отчетливым. У четверки есть много источников для зарабатывания денег, но она их легко тратит. Если четверки не обратят внимания на свою экстравагантность, то в старости, чтобы свести концы с концами, им придется много и усердно работать. Хотя люди с числом именем или судьбы 1 и люди с числом души 3 могут иметь очень хорошие взаимоотношения, чье число имени 4. В общем, число 4 не является хорошим числом имени. Число 1 и 3 – оптимистичные, идеалисты и служители на благо человечества. Число 4 делает их осторожными и подозрительными, но они не способствуют созданию широкого круга преданных друзей. В бизнесе они также не приносят большого успеха. По возможности, те, кто имеет в качестве своего числа имени 4, должны изменить его на число, гармонирующее с их числом души – 1, 3 или 6. Это поможет им лучше установить отношения с коллегами и защитит от тайных врагов. Слабыми периодами будут являться октябрь, ноябрь и декабрь. Во время этого периода они все больше грустят, они встречают в своей работе много препятствий и ощущают физическую слабость, падение энтузиазма, леность, познают горечь утрат и сталкиваются с психологическими проблемами. Сильными периодами будут являться периоды между 21 марта и 28 апреля и между 10 июлем и 20 августа. Они должны хорошо использовать это в новую работу, задумывать новые планы, заканчивать начатое и строить прогнозы на будущее. Обычно хорошими датами являются 4, 13, 22, 31. А если 1, 3, 5, 12, 14, 19 или 21 число приходится на понедельник, они особо благоприятны. Благоприятными днями будет суббота, воскресенье и понедельник. Рекомендуемыми цветами будут синий, серый, хаки и все светлые цвета. Если четверка окружает себя этими цветами, то будут получать дополнительную положительную энергию. Камень четверок – гесонит. Его следует носить в кольце или подвеске в окружении 5 металлов. Болезни, связанные с раху, это простуда, кашель, инфекционные болезни. Также с раху связано малокровие, сердечные проблемы,
Высокое или низкое артериальное давление, в основном преимущественно это высокое, а также болезни, которые нельзя легко диагностировать или вылечить. Для дружбы хороши такие числа, как 1, 3, 4, 5, 6 и 7. Эти люди с этими числами во время сильного периода числа 4 наиболее подходящими будут друзьями. Романтическими отношениями, конечно же, будет число 1. После него идет число 6, а затем число 4. Все они наиболее подходят четверок для женитьбы и для романтических отношений. 4 и 1. Астрологически числа 4 и 1 противоположные полюса привлекают друг друга и вместе создают абсолютно новую третью силу. Поэтому единицы очень выгодны четверкам. Единицы удачливы, и у них широкий круг друзей и знакомых, а четверка сама по себе изолируется. Их дружба взаимовыгодна. Оба числа практичны, любят работать и интересуются политикой. Они любят реформы и в политике могут стать идеальными партнерами. Четверки неудачливы в семейной жизни, но единицы могут принести им счастье. Так как единицы, естественно, притягиваются к четверкам, то эти числа могут стать хорошей парой. Так как четверки нерешительны, то единицы в этом смысле могут им помочь. В деловом партнерстве единицы также выгодны четверкам, поэтому четверкам рекомендуется выбирать единиц для любых взаимоотношений, а также назначать собеседование о приеме на работу на первое число или выбирать первый номер своего дома. Четверки смотрят на вещи со стороны неудачника, а такие люди всегда неудобны. Такая новая перспектива представляет единицам дополнительную область мышления. Четверки также обогащаются, обретая мышление единиц. Оба эти числа помогут обществу, а вместе они становятся великими помощниками человечества. Число 4 и 2 – это четные числа. Но в астрологии они также враги, потому что управляются, соответственно, Раху и Луной. Четверки создают на пути двоек препятствия и вредят их росту. Двойки, которые имеют числом судьбы или числом имени 4, страдают от этих трудностей и препятствий. Двойки слишком эмоциональны и подвержены перепадам настроения, а четверки нетерпимы. Оба эти числа являются числами постоянных перемен. Перемены числа 4 внезапны, неожиданны, и это создает двойкам психологические проблемы. Поэтому четверки не должны для женитьбы и делового партнерства выбирать двойки. Так как двойки не являются врагами четверок, четверки могут выбирать двоек в качестве своих друзей. На второе же число также полезно назначать встречи или выбирать числом своего. Число 4 и 3. Они нейтральны по отношению друг к другу, хотя последние являются их врагами. Так как четверки неподвижны, а тройки подвижны, то от такой дружбы выигрывает лишь четверка. Люди с числом 3 дают четверкам хорошие советы, и если этим советам следовать, то можно обрести дополнительную силу. Такая дружба помогает росту и развитию четверок. Число 3 – дружелюбное число. Оно универсальный помощник. Следовательно, четверке выгодна дружба и деловое партнерство с ним. Женщинам с числом судьбы 4 могут выбирать для замужества мужчин с числом 3, но обратное несправедливо. Женщинам числа 3 могут понимать проблемы четверок и симпатизировать им, давая положительную энергию для исцеления их беспокойной натуры. Число 4 и 4. Одинаковые полюса всегда отталкиваются. Также одинаковые числа не составляют идеальной комбинации. Две четверки таким образом не слишком благотворно влияют друг на друга, хотя никогда и не причиняют вреда друг другу. Двое людей с числом души 4 могут стать хорошими друзьями. Находясь вместе, они становятся более инертными, теряя активность, замирают, хотя две четверки не могут образовывать идеальной пары друзей, супругов или деловых партнеров.
Они все же могут существовать вместе. Однако сомневающаяся натурах обоих доставляет четверкам много трудностей и вызывает проблемы при составлении планов на будущее. Для женитьбы четверки должны выбирать четверок, родившихся в воскресенье в благоприятные периоды между 21 марта и 21 апреля или между 10 июля и 20 августа. Числа судьбы и имени этих двух четверок также должны быть совместимы. Четверки могут назначать встречи на 4 число или выбирать своего дома номер 4. Число 4 и 5 – это число 5 управляется Меркурием. Это придает пятеркам нестабильный и очень ненадежный характер. Дружба с четверкой не слишком хороша для четверки. Это потому, что пятерки похожи на детей, и четверки, которые не могут оказать им требуемое внимание, медленно теряют интерес к такой дружбе. Пятерки динамичны, но им нужна энергия других чисел. Четверки же не могут обеспечить пятерок такой энергии. Эти числа не испытывают в отношениях друг друга плохих чувств и не могут вместе существовать. Их дружба не является взаимовыгодной. Поэтому четверкам рекомендуется назначать встречи на 5 число или выбирать номером своего дома 5, или иметь краткосрочных пятерок друзей, но никогда не жениться на них и не вступать в деловые отношения. Числа 4 и 6 составляют гармонию. Четверки хорошо подтягиваются к шестеркам, но их длительные взаимоотношения приносят четверкам внутреннее неудовлетворение. Шестерки не ведут за собой четверок, потому что шестерки управляются Венерой, которая делает их медлительными, а иногда ленивыми. Они не могут усердно, как четверки, работать. Оба числа легко и безответственно тратят деньги. Если они работают вместе, то могут зарабатывать достаточно, чтобы покрыть свои расходы. Шестерки медлительны, и им недостает твердости и терпения, в то время как четверки являются их полной противоположностью. Они слишком быстры. Четверки не могут планировать свое будущее, потому что в их жизнь часто врываются неожиданные перемены. А так как шестерки любят планировать загодя, это создает проблемы для делового сотрудничества. И четверки, и шестерки должны подчас жить в одиночестве. Этой паре трудно работать вместе, но, как упоминается ранее, четверки притягиваются к шестеркам. Они могут наслаждаться такой дружбой. Шестерки в своем большинстве не связывают себя никакими обязанностями и имеют внебрачные связи. С этим четверкам трудно примириться. Так как четверке не дарована хорошая жизнь, их выбор шестерки в качестве жизненного партнера не составит гармонии. Между тем, если необходим мужчина с числом 4, он может жениться на женщине с числом 6, но они даже не могут иметь несколько прекрасных лет семейной жизни. Число 4 и число 7 – это две стороны одной энергии. Число 7 управляется Кету, а число 4 управляется Раху. Они расположены друг к другу по отношению под углом 180 градусов и смотрят на вещи абсолютно по-разному. Четверки агрессивны, а семерки пассивны. Но астрологически они друзья. Как тело обслуживает голову, так и для семерки естественно работать для четверок и тратить на них много энергии, не испытывая плохих ощущений. Семерки – это хорошие друзья, деловые партнеры и супруги четверок. Взаимоотношения этих чисел будут еще более благоприятными, если семерка – женщина, а четверка – мужчина. В бизнесе дела их пойдут очень хорошо, если семерка будет инвестировать деньги, а четверка будет выполнять практическую работу. Они дополняют друг другу, как голова управляет телом, так и четверка управляет семеркой. Число 4 и 8 – это спокойное, выдержанное сочетание. Оба эти числа четные и поэтому статичные. Оба числа – нарушители законов, спокойствия и мятежники. Оба числа помогают страдающим и бедным. Если они интересуются политикой,
кто формирует сильный оппозиционный лагерь и борются за человеческие права и свободу. Восьмерки хороши для четверок как друзья, как деловые партнеры и супруги. Взаимоотношения таких чисел будет лучше, если восьмерка – это мужчина, а четверка – это женщина. В то время как восьмерка обеспечивает основную безопасность, четверка развивает своих добродетелей. Число 8 – это сильное число и приносит его обладателям материальное благополучие и успех во второй части жизни. Четверки же удачны только в конце жизненного пути. В начале оба эти числа могут столкнуться с лицом противостояний, трудностями, потерей и борьбой. Четверкам рекомендуется выбирать восьмерок в качестве друзей, деловых партнеров и супругов. Они должны, чтобы избежать лишних трудностей и потерь, стараться избежать числа 8 как числа имени и стараться не назначать на 8 число деловые встречи и не выбирать число 8 в качестве номера дома, в котором живут. Число 4 и 9. 9 управляется Марсом, врагом числа 4. Число 9 социально по своей природе, а число 4 нет. Дружба этих людей благоприятна для людей числа 4. По природе девятки честные и любят работать, но девятки достаточно сильные, чтобы вынести вызывающий катетизм четверок. Четверки вынуждают девяток действовать более активно, что помогает девяткам развивать свои творческие способности. С другой стороны, девятки помогают четверкам развивать свою силу воли и прогонять сомнения и смятения. Таким образом, эти числа благоприятны для дружбы и деловых отношений. Четверкам рекомендуется избегать женитьбы с девятками, особенно если девятка женщина, а четверка мужчина. Если это видео вам понравилось, пишите комментарии, ставьте лайки, и, возможно, вы увидели себя в этих числах. Спасибо, что были со мной в этом видео.